Кашель. Автор текста Эбор Мане. Текст читает Влад Дракула. Перевод неизвестен. В темноте кто-то кашлянул. Кто это? Тишина. Кто? Появилось тусклое фиолетовое свечение. Рок Твайлайт еле освещал тесную комнату без окон и 5 пони, находившихся в ней. Мир лиловых и черных пятен был нарушен, магическая аура искажала их. Остальные тени уползли в углы, до которых свет рога Твай не мог дотянуться. Твайлайт свирепо осмотрела своих подруг по очереди. Все молчали. Силуэты кобылок плясали на стенах, когда единорожка водила головой. Свет от ее рога дрожал и дергался. Пинки съежилась у закрытой двери, смотря своими широко раскрытыми глазами куда-то в пространство, прижимая к груди мешок с мукой. Розовая пони слегка вздрогнула. На единственной кровати в комнате лежала Рерити вместе с Эпплджек. Ее голова покоилась на плече фермерши. Швея тряслась и всхлипывала. Рейнбоу не понимала, почему Твайлайт так взволнована. Из-за их положения или из-за их гигиены. В комнате стоял смрад немытых тел пони. И грива Рерити, как и у остальных, была спутана и провисала от грязи на ней. Эпплджек же стоически перенесла взгляд Твайлайт, когда библиотекарша зыркнула на нее. Затем взгляд скользнул по Рейнбоу и Флаттершай. Эти двое находились в крепких объятиях друг друга. Это было единственным, что успокаивало их. Дэш подала голос, когда другая пегаска начала дрожать. «Какая разница? Стань в конце концов серьезной, Дэш! Лучше пусть умрет одна из нас, чем мы все. Кашель лишь предупреждение!» Нахмурила брови Спаркл. «А может, просто подождем и увидим? Ведь это могло быть от пыли или из-за холода. Пожалуйста!» Шепот желтой пегаски был прекрасно слышен в маленькой комнате. «Мне очень жаль, но мы не можем рисковать, Флаттершай». Голос Твайлайт смягчился. «Ведь пути назад не будет, когда зараза достигнет финальной стадии. Мы ведь видели, что тогда произойдет. Вы действительно хотите узнать, кто это был?» Эпплджек вздохнула, а потом сказала. «Она права, Сахарок. Нельзя тянуть, надо сделать выбор. Либо одна смерть, либо 6. Рейнбоу Дэш стиснула зубы. «Неужели нет другого выхода? Разве ваша магия не может вылечить это? Остановить? Замедлить?» Рейнбоу сделала паузу и добавила хриплым шепотом. «Хоть что-нибудь!» «Даже принцесса не может исцелить кашель», — покачала головой Твайлайт. «Она лишь может распознать его позывы, но носитель должен умереть. Это единственный способ выжить. Защитить Эквестрию. Все решается здесь и сейчас. Почему ты медлишь?» Рейнбоу селилась что-то сказать, но слова застряли у нее в горле. Вдруг раздался тихий, но уверенный шепот Флаттершай. «Это я кашляла. Это была я». Радужно-гривая пегаска уставилась на подругу широко раскрытыми от ужаса и потрясения глазами. Флаттершай же продолжила. «Все в порядке. Все будет в порядке. Я не смогла бы жить без вас. И я могу предотвратить это. Так будет лучше». Дэш медленно покачала головой в знак отказа. «Нет», — произнесла она. «Это ее решение. В ее сердце есть сила». Голос Эпплджек звучал мрачно. Но как она...» Рейнбоу притихла. Твайлайт вздохнула и уставилась в пол. «У нас нет никакого оружия. Я не владею боевой магией. Даже если бы и знала, я не смогла бы. Это должна сделать ты, Дэш». «Что? Почему я?» Единорожка отвела взгляд.
Я знаю, ты понимаешь, что не смогла бы так просто смотреть, как убивают твою подругу детства. Может, ты понимаешь это умом, но сейчас он затуманен твоими эмоциями. Подумай, если бы это была любая из нас, но не ты. Неужели бы ты позволила? Ты права. Рэмбо встала. Ее голос был пустым. Она отошла от Флатти. Флаттершай, сядь и повернись головой к стене. Так будет более... Слезы душили ковбойшу. Быстро. С трудом закончила она. Мне так жаль, Рейнбоу. Мне бы так хотелось, чтобы был другой выход, сказала Твайлайт. Радужно-гривая пегаска в последний раз посмотрела на ту, которую любила. Флаттершай последовала совету земной пони и уже стояла у стены. Пегасы молча смотрели друг на друга. Наконец Рейнбоу промолвила. «Мне жаль. Я люблю тебя. Мне так жаль!» Другая пегаска ответила дрожащим голосом. Я тоже люблю тебя. Я прощаю тебя. Так будет лучше. Только пообещай мне, что будет тот пони, кто будет заботиться о зверушках, когда все вернется на круги своя. Я обещаю, прошептала Дэш. Она осторожно начала примериваться. Один удар. Это будет быстро. В конце концов, Флаттершай была этого достойна. Когда Дэш сконцентрировалась, она бросила. «Потуши свет, Твайлайт». Никто не должен этого увидеть. Свет погас. Годы разгона и выбивания облаков укрепили мускулы Дэш. Она поднялась на передних копытах, собрала все силы и легнула. Глухой стук сопроводили теплые капли, покрывшие круп и задние копыта Рейнбоу. Громкий стон, бьющийся в агонии пони. Рейнбоу даже никак не отреагировала на долгие страдания Флаттершай. Она вновь сосредоточилась и снова ударила, расправив от напряжения крылья. После четвертого удара тело Флаттершай замерло с тошнотворным хрустом. Рейнбоу отпрянула назад. Она стояла, трясясь, широко раскрытыми глазами. Ее сердце готово было вырваться из груди. Она презирала саму себя за то, что совершила. За то, что обогрела свои копыта кровью лучшей подруги. Она тихо плакала. Повисло молчание. Во тьме кто-то закашлял.